biricik eşim. Bu ateş parçası bu ameliyattan bir şekilde yırttı, kurtuldu diyelim. Sen her şekilde mutlu olabilirsin. Tahsin Bey, mektup var. Herkese. Nuh'tan, Nuh yazmış. Hepinize bir mektup var. Annem, seni kalbimin en karanlık yerlerinden gün yüzüne çıkardım ben. Yeğenim için kaldığın yerden sapasağlam devam edeceğini çok iyi biliyorum. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Сможет ли Ной восстановить здоровье после операции? Как семья Ноя отреагирует на письмо, которое он написал специально для всех? Сможет ли его семья что-нибудь сделать для Ноя? Сможет ли Эсад наладить отношения между ним и Эсмой? Смогут ли Эсад и Харика сохранить хорошие отношения со своими братьями и сестрами Нухом и Мелек отныне? Выйдет ли госпожа Сумру замуж за господина Таксина? Действительно ли Беньямин разведется с Канан, как он говорит? Поссорятся ли Халиль и Хикмет из-за денег? Сможет ли Беньямин вернуть деньги, которые Канан проиграла Халилю? Будет ли уволен Туркан? Обо всем этом и многом другом в этом видео. Если вы хотите, чтобы Нух восстановил здоровье после операции, даже если это будет сложно, а Сумру и Таксин поженились и продолжили счастливо жить вместе, не забудьте поставить лайк и поделиться нашим видео. А теперь перейдем к нашему анализу, наслаждайтесь. Да, мои дорогие подписчики, к сожалению, до финала осталось всего 2 серии. Все внезапно начало идти хорошо, и пока некоторые плохие парни находили правильный путь, другие начали получать по заслугам. Пока Ной боролся за восстановление здоровья после сложной и рискованной операции, он также написал письмо своей семье и близким, думая о возможности своей смерти. Тревожное ожидание после операции продлится еще некоторое время. Хотя время от времени у Ноя могут ухудшаться симптомы, он выздоровеет и победит свою болезнь в короткие сроки. Однако прежде чем это произойдет, Таксин Бей раздаст письма, пришедшие в особняк, их владельцам и скажет им, что это письмо от Ноя. Никто не сможет сдержать слез, читая ваше письмо. Потому что когда Ной пошел на эту операцию, зная, что риск для его жизни высок, он не мог ни с кем попрощаться лично и выразил свои чувства таким образом. Читая письма, они будут горько плакать, ожидая Ноя у дверей отделения интенсивной терапии. И они будут больше беспокоиться и больше молиться за Ноя. Для Ноя привезли специального врача из-за границы, и его семья, которая ничего больше не может сделать, будет искать убежище в Боге и молиться в качестве последнего средства. Потому что они больше ничего не смогут сделать. Несмотря на то, что Эсад много раз извиняется перед ней, Эсма все равно не прощает его и заставляет страдать. Хотя я думаю, что Эсад заслужил все это, другая часть меня считает, что Эсма затягивает этот инцидент без необходимости. В конце концов Эсад сожалеет о содеянном и теперь старается быть по-настоящему хорошим человеком. Хотя это и очевидно, похоже, что упрямство Эсмы в нежелании заключать мир немного перегибает палку. В заключение хочу сказать, что я думаю, что Эсма ведет себя таким образом, потому что хочет создать проблемы, поскольку он является отцом ее ребенка, и они все еще женаты. В следующем эпизоде эти двое прекрасно поладят, и теперь у них будет прекрасный брак, как у мужа и жены. На следующей неделе также возможна ускоренная перемотка времени. У Мелек и Эсмы родился ребенок, Севилай, возможно, беременна, и они могут подарить нам жизнь счастливой семьи. Теперь и Эсату, и Харике будет стыдно за себя прежних, но они продолжат оставаться хорошими людьми. На самом деле они будут настолько хороши, что смогут стать любимцами своих семей. Джихан попросит Эсата поддержать его, дав ему обязанности в работе. Если Харика будет там, она сможет помириться с Назимом и выйти замуж. И Джихан, и его мать Сумру будут благосклонно относиться к этой ситуации. Поскольку Назим очень близкий друг Джихана, и они его очень хорошо знают, они подумают, что он будет хорошей партией для Харики. Они преодолеют боль всех этих лет с Мелек и Ноем и почувствуют себя настоящими братьями и сестрами. Сумру Ханым наконец сказала, что простила Таксин Бея, и они помирились.
Хотя эта ситуация очень радует Таксина Бея, он также планирует жениться сразу после выздоровления Нуха. Эти влюбленные поженятся как можно скорее с одобрения детей и станут мужем и женой. Наконец, дама будет очень рада видеть свою дочь и внуков такими мирными и счастливыми, и она будет очень рада наблюдать за ними издалека и разделять их счастье. Секреты, которыми занимались Беньямин и Канан, были раскрыты, и начался настоящий ад. Беньямин много преследовал Канан по поводу денег и пытался скрыть свое собственное преступление. Однако никто не несет ответственности за то, что эти двое оказались в такой ситуации в результате ошибок, которые они совершили вместе. Когда Беньямин остановится и спокойно подумает, он не захочет разводиться с Каной, и они взаимно извинятся друг перед другом и помирятся. Доля Хикмета в особняке была конфискована, а его самого выгнали из особняка. Теперь у него остались только деньги, которые он получил, обманув Канан. Пока Хикмет пытался сбежать с деньгами, его поймал Халиль, и эти двое ждут возможности ограбить друг друга. Они принимают меры предосторожности, запирая деньги в отдельном месте и не имея возможности открыть его, когда их нет вместе. Но я думаю, что кто-то из них снова задумает сбежать с деньгами. В то же время Беньямин, который пытается спасти свои деньги от Халиля, пойдет за Халилем. Когда он ловит Беньямина Халиля, он направляет на него пистолет и говорит, что убьет его, если тот не отдаст ему деньги. Поскольку Халиль очень умный человек, он попытается обмануть Беньямина, сочиняя всевозможные истории. Поскольку Беньямин – наивный персонаж, Халилю будет легко обмануть его. Посмотрим, сможет ли он спасти свои деньги от Халиля и Хикмета. Хотя Беньямин хотел выгнать Тюркана из особняка, у него это не получилось. Потому что Тюркан сказала, что видит своим начальником Джихана, а не Беньямина, и что она будет ходить только на эти занятия. Беньямин застенчиво расскажет Джихану о случившемся и попросит выгнать его. Джихан считает, что им больше не следует жить в одном доме, и может найти работу для Тюркана в другом месте. Тюркану придется прислушаться к тому, что скажет Джихан. Выживет ли Ной? Что будут делать Севилай и ее семья, если с Нухом что-то случится? Сможет ли Эсад снова завоевать сердце Эсмы? Вернется ли Назим к Харике? Скажет ли господин Таксин Гэжи Сумру, что он хочет жениться? Обманет ли он Халиля Хикмета и сбежит? Что будет делать Хикмет, если его выгонят из особняка, а Халиль оставит его без гроша? Убьет ли Беньямин Халила, чтобы получить его деньги? Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы получать больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.